Це вже шоста броньована машина медичної допомоги, яку побудували на Миколаївському британковому заводі. І хоча всі сподіваються, що роботи в неї буде небагато, українським військовим дуже потрібні такі машини. Близько мільйона гривень зібрали за два місяці небайдужі одесити, в першу чергу підприємці, для придбання броньованої медичної машини. Днями це ноу-хау фахівців Миколаївського бронетанкового заводу передали офіцерам 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади, що в мирний час дислокується в Одеській області, а зараз бере активну участь в АТО. Приходилось оказувати допомогу і непосредственно під обстрілом і, так а захисту ніякої, це теж прятатися гітекромта купчики, там лежбінки. Если бы да, был такой транспорт, то можно было непосредственно выходить, эвакуировать раненого уже еще во время боя, непосредственно с подострела выезжать и на ходу осуществлять первую медицинскую помощь. Конечно, ситуация, которая сложилась в этом году, она потрясла, я думаю, каждого человека в нашей стране. Вот. Много людей стало не безразличных друг к другу и не безразличных к этой ситуации в целом. Вот. Мы, мы, один из наших друзей предложил конкретную идею. Это производство этого медицинского танка. Вот. Я ее горячо сразу же поддержал, потому что давно тоже в голове это держал, как помочь делом и конкретным делом этой ситуации нашей армии. Вот. Повторяю, сегодня наша страна, наверное, испытывает самый тяжелый период своей истории. Вот. Нам нужен мир, нам нужна целостность, независимость нашей страны. Вот. Мы все хотим и мечтаем, наверное, чтобы через какое-то время Украина стала мощным, сильным государством в мире. Миколаївський бронетанковий завод почав будівництво таких машин кілька місяців тому, адже вітчизняні військові медики не мали нічого подібного. І вивезти поранених з полю бою без нових втрат було дуже складно. машину ми розробляли, наш завод, відділ конструкторів. Вона себе зарекомендувала, спасають життя. тобто краще на бронірованій машині перевозити ранених, ніж на звичайній. Операционный стол есть, умывальник, шесть человек тяжело раненых, носилки крепятся, можно перевозить, вывозить с поля боя. Этим как-никак мы спасаем жизни. Там достаточно просторно, есть крепления для перевозки как лежачих больных, так, ну, и раненых, так и можно дополнительно еще сидя перевозить легко раненых, допустим. И в это же время можно спокойно работать одновременно, допустим, с четырьмя ранеными больными. Ну, это очень, так скажем, эффективно. И тоже загрузка так есть, и сзади можно загружать раненых непосредственно на носилках и также из боковых люков. В сейчас можно проводить и на откладные операции. Самые пуританы в наших воинов, спонукал на мешканців Пивденной пивденные пальмиры, самих кладать кошти и цю справу и закликать и других. Мне 45 лет, я когда-то разбирал автомат на уроке НВП, больше с армией ничего меня не связывало. А скоро, потому что, наверное, то, что она сможет помогать людям, которые пострадали во время этого конфликта. И кого-то спасет. Многие перечисляли по 100 гривен, по 200 гривен. То есть сумма в данном моменте не играла никакой для нас роли. То есть кто сколько мог, это действительно как бы абсолютно общественное и естественно, естественное желание, естественное движение, которое, в общем-то, именно этим и ценно. Потому что нас, нас интересовало, чтобы как можно больше людей просто, вне зависимости от сумм, просто поучаствовали в этом проекте. И в социальных сетях, на наших сайтах, и во всех медийных ресурсах, которые нам каким-то образом ну, благоволят или как бы с нами сотрудничают, вот мы вот выставили вот эти вот сообщения, и достаточно много людей откликнулось. Если быть точным, то есть это 979 тысяч гривен. Это стоимость базового комплекта машины BMM 70 которая вот за моей спиной находится. Это базовый комплект для машины, которая участвует в боевых действиях сейчас. Мы берем эту машину уже как бы на свой контроль, под свой патронат, как вы сами понимаете. Дело в том, что я не зря сказал, что это базовая модель, базовый комплект. Соответственно, она будет укомплектовываться уже по тем требованиям, и по тем нормам, которые нужны непосредственно 28-й бригаде, потому что, вы же понимаете, на месте гораздо, гораздо лучше видно, что именно нужно в эту машину. Потому что у нас есть свое мнение по поводу того, как его укомплектовать, а у действующих военных совершенно другое может быть мнение. У нас ряд активистов, которые находятся в постоянном контакте и с командирами этих частей, и просто с бойцами, которые находятся в зоне АТО, Поэтому мы постоянно находимся на связи постоянно находимся на контакте каком, именно деловом. То, в смысле того, что люди нам заказывают то, что им необходимо, по возможности мы это пытаемся доставить, привезти, купить, приобрести и так далее. Беспосредним инициатором сбора коштів именно на броньовану медичну допомогу выступил одесский приватный підприємець Павло Соболев. Существует некое такое мнение, что детство довольно довольно малоактивно э, в помощи нашим бойцам э, НАТО. На ну и всяческими силами хотелось опровергнуть существующее мнение. Честно говоря, прежде всего, я с командиром общался, он находится постоянно в зоне АТО, я с ним общался, и он вначале, ну, как говорят, в Одессе подумал, что это развод не мог понять, и когда уже я ему начал доводить доводы, значит, перешел на конкретику, называл имена, фамилии, значит, ну, человек проявил явную заинтересованность, радость, то есть это, это, своевременно, это надо, это, это действительно то, что надо в бригаде. 28 жовтня представники 28-ї механізованої бригади остаточно пересвідчилися, що меценати виконали обіцянку. Генеральний директор Миколаївського бронетанкового заводу урочисто передав військовим документи на броньовану машину медичної допомоги. Первою, це машина допоможе спасати яну чоловічку операцію, присутнювати радіо. Ну і ми сподіваємося, що в нашій місті основна ціна цієї машини. что ее можно использовать и в мирное время, то есть и для нештатных э, ситуаций, при э, погодных, можно сказать, катаклизмах, зимой, и, и, при наводнениях летом. Ну а вам э, хочется пожелать, чтобы машина была все-таки пуста, э, как, как это не, не говорится, чтобы она вам не пригодилась, чтобы меньше было у вас ранений, лечений и всего вам самого доброго. От себя лично и от офицеров, солдат нашей части прежде всего хочется поблагодарить за такой весомый вклад в наше общее дело. А самое главное, армия предназначена для того, чтобы суверенитет нашей державы оставался непоколебимым. Всегда наши солдаты выполняли свой и всегда были уверены в том, что если, не дай Господь, будет или какое-то ранение, всегда є і професіонали, які окажут необхідну допомогу. І спасибо вам, що є і машина, яка соответственно, доставит доставить їх медицинское учреждение. І не те, що життя буде спасена, а навіть малейшая царапина буде устранена. Тепер, звісно, постає питання якісного наповнення бронемашини, ліками та необхідним медичним обладнанням. Але на це потрібно значно менше коштів, ніж вже зібрали активісти.